Сергей Васильев. Белая береза. Я помню, ранила березу осколком бомбы на заре. Студеный сок лежал, как слезы, на изувеченной каре. За лесом пушки трохотали, клубился дым пороховой. Но мы столицу отстояли, спасли березу под Москвой. И рано, раненько весною береза белая опять оделась новую листвою и стала землю украшать. И с той поры на все угрозы мы неизменно говорим: родной,